Всем привет! Сегодня я расскажу, как делаю очень эффективное средство от кашля для детей и для взрослых. Это сироп из черной редьки с медом. Для его приготовления я беру плод черной редьки весом не менее 300 грамм, пару столовых ложек меда и вот такую небольшую емкость с водой для того, чтобы потом поставить в нее редьку. Первое, что я делаю, это срезаю верхнюю часть плода редьки, откладываю ее пока в сторону и делаю углубление редьки с помощью ножа или вилки. Это можно сделать. Глубина лунки должна быть примерно до половины плода, а стеночки около. Вот какая лунка у меня получилась. Теперь надо ее заполнить медом, прикрыть крышечкой редьку и поставить ее в емкость с водой примерно на 3 часа. Мед в лунке, прикрываю крышечкой. Жду результат. Прошло. Я снимаю крышечку. И вот сироп, который получился. Мед и редька сделали свое дело. Принимается 3 раза в день по чайной ложке после еды. Этот сироп очень любят дети, потому что он сладкий и вкусный. Точно так же он подходит и для взрослых. Даже самый надоедливый кашель быстро оставит вас. Если за день сироп закончился, можно снова добавить меда, и редька будет снова отдавать сок, и будет вновь образовываться целебный сироп. Противопоказаний никаких, за исключением одного – это аллергия на мед. Побочных действий тоже никогда не наблюдалось, потому что средство это народное и проверено многими поколениями. Я желаю вам здоровья. Принимайте от кашля сироп из черной редьки с медом.